от самого испокона. В России главенство закона и справедливости море, и никакого горя. Ай, бросьте болтать право про крепостное право, и это всего лишь стабильность, а не какая-то там дебильность. Но каждый давно посвящен, что слово царя закон, и что он хозяин слова, захочет и снова объявит войну, разорит страну.